Ну что, ребята, пришло время пострадать. Ой, вышла фатальная башня, уже 80-е бои не порадовали, боссы какие-то жесткие. Вообще, кратко покажу по снаряжению, что попадало. Буду биться с Корпиком, ну, у него идет чисто все на бруталити. Ну, соответственно, команда МК-11. Сейчас вообще покажу, что мне дали из снаряжения. Что ж мне там повыпадало. На удивление нормально, кстати, дали. Где это наша башня старшего ветра? Ну, то есть вот, дали вот этих вот... Что это? Счастливая шляпа разбойника. Ну, понятно, необычное снаряжение, сукатаж, лунный свет, ловец снов. Понятно, на фулк уже прокачанный. Змеиная кожа племени Матока. И вдова отдел, вот он редко падает. Все, никакого эпика, ничего абсолютно нету. Сотые боссы, блин, Найтвулф. Понятно, фулл комплектом с бруталити и племенной повязкой. Фуджент, все то же самое. Ёлы-палы, эпики у них. Ну, Рейн, по крайней мере, без божественного плаща Аргуса. Что здесь вообще не хватает, это жутко дамага. То есть реально урона вообще не хватает, чтобы нормально что-то сделать. Потому что ты бьешь их, бьешь, ой, пофиг, что ты бьешь. Ну, я, понятно, с этих двух попыток я никак не одолею. Слишком жесткий. А еще, конечно, вот это, как его... Песчаная буря долбаная. В рот ей ноги, этой песчаной бури. Кстати, а Джейк-то нормально выносит такая. Я буду привязывать, чтобы эта курва даже бежать не успел. Потом буду пробовать скорпионом его спаливать. Блин, это началась песчаная буря, и криты теперь редко проходят. Хотя Джейд криптами так нормально валит. Ну, Сайбетов, конечно, мне всегда вообще был бы идеально. Эй, блин, Найтвул. Класс. Истощил, да? Ах ты ж утырок, а. Блин, так мать. Давай, ну иди сюда. Хотел трахнуть. Мне это яйца трахнуть. Ты как мою атаку перебил? Ну, зашибись, а. О, блин, говноед этот. Ребята, что это такое? Вот какое снаряжение дает, вот, когда я меняюсь, я теряю хп. Я пересмотрел все снаряги, я не нашел этого снаряжения, которое давало бы вот так вот, ну блять, ну что это такое, у меня опять пропало просто пол этого, как его... Пол шкалы. Это от того, что вот эта снаряга, типа, если ты не набрал там больше шкал, чем они, то тогда жопа? Как это понять? А, конечно. Найтвул смотался, он же был под бруталити. Ну, то, что это вот напрягает. Когда я выхожу, я сразу, опа, минус, у меня, блин, ячейка одна. Так как я понял, вот это какая-то из снаряд там такое дает. Я не понял, как он подлечился, а? Ну пробей, ну я тебя умоляю. Спали его, пожалуйста. Ты... Конечно, ты не будешь этого делать, потому что знаешь почему? Потому что ты говно. Не успел. Насколько бойцы классно меняются, когда вот бруталити не станет редко, у них убирается привязка, убирается, все, блядь, убирается, бы только чтобы ты просрал попытку. Животины. Скорпион, блядь, не знаю, обосрись, но добей этого Найтвулфа, спали его, загрызи, сделай что хочешь, блин, чтобы он сейчас был убит. Бомбит. Ребята, бомбит от этих боев. Конечно. А, у меня блокбрейкера нету, что ли, да? Ну, где бруталити, а? Да ты, блядь, говна, кусок, ей-богу, а? Животное конченое. Спасибо, что там, блядь, наконец-таки спалил. Я меняюсь на Сабзиру. Не тупи, игра. Пошел в очко.
Благо, что хотя бы хоть он там ничего не делает. И, конечно же, минус ячейка. О, крит выбил. Ого. Пожалуйста, спали его. Ты животное, ёбаная падла. Ну, просто говна кусок этот скорпиона. Какого хера он бруталити не делает? Вот я заметил, что в этих башнях бруталити не делается. Прошу заметить, таланты, блядь, стоят. 100% завершение бруталити. Зачем тут талант нужен? А, тут ты решил подпалить его, да? Тварь, ну тварь. Говно. Конечно, нужно смениться, блин, а то увидишь ли там при смерти уже, как его, блин. Да ты будешь пробивать блок, мне не плевать, что ты под каким-то действием, не пробивай его. Я тебя умоляю, спали его. Я тебя умоляю, Скорпион, блядь. Не будь мразью, тварь. Не просто тварь, не просто говно. Ты говно, блядь, ёбаный. Ну, пожалуйста, ну ты, блядь, выродок, нахуй, блядь. Сделай этот чмырь бруталити, я бы добил бы их. Но это падаль скорпионовская, вообще бруталити не хочет делать, блядь. Хотел красивый бруталити сделать. Нахер этот, блядь, скорпион из бруталити. Животное конченое, блядь. Не персонаж, блядь. Что это? Вот зачем? Объясните мне, вот этот талант нужен. Где там таланты вообще? Брутальное завершение. Что это такое? Использование полного комплекта снаряжения для бруталити дает 100% вероятности, что завершаешь комбо ударом мгновенно убьют противника с уровнем здоровья ниже 25. То есть это 100% бруталити. 100%, как только шкала подошла. Где, блядь? Где бруталити? Алло. Пидрастическая игра. Встретимся уже завтра. Завтра да запишут этот 10-секундный бой, где я возьму просто моментально алмазочку, ну и посмотрим, какая алмазочка будет. Ой, бомбит, ребята, вам просто не передать вот этого дебилизма, блин, это то, что персонажи стоят в блоке, постоянно блок не пробить, блин, критов и урона вообще нету, особенно вот этот диатин с бруталити, какого хера бруталити, блин, не делается. Дикость, блин, дикость. Ждем завтрашнего дня. Ну что, добиваем Рейна. Да, Фуджина я уже добил, то есть не стал это показывать на запись. Да и там ничего интересного, там было реально 2 удара и все. Тяжковатый был бой. Впереди еще остальные 160-е, 180-е боссы. Что выпадает? Сабзира, Холодная война, да, персонаж классный, то есть, ну, благо хоть не на продажу алмазку. И да, ребят, за 105-й бой мне тут выпадает, точнее, да, за 105-й бой, я удивился, что на 105-й бой, конечно, такие жуткие персонажи идут. И мне дали медвежий клык племени Матока. Первый мой эпик, очень рад этому. Все, ребят, спасибо всем, кто смотрел, увидимся с вами на следующих боссах. Всем пока!